когда на улице уже третий день или четвертый уже льет дождь и не перестает это делать, то потренироваться можно вот у себя в комнате. Для этого нужно это приседание, отжимание, это тренировка на сердечко, на наши вообще все мышцы. Да вообще, главное, у нас у всех есть руки, голова, я не знаю, живот, тело, ноги. И главное, чтобы было еще желание, чтобы потренироваться. Вот такая вот погода у нас на улице. В общем, он и сейчас льет. Вот сейчас мы откроем окошечко, чтобы было чуть-чуть попрохладней. Ну и проведем тренировку. Мне на тренировку надо 1 час. Все, этого мне достаточно, чтобы поддерживать себя в форме, чтобы быть здоровым, счастливым, радостным, энергичным. Тренировка дома — это выключить телефон свой или поставить его бесшумно и включить на компьютере классную музыку, чтобы она вас подбадривала, вдохновляла. Ну все, разминку я закончил. Вот, понадобилось мне это 18 минут. Но в принципе для меня это нормальная разминка. Теперь минут 40 у меня на тренировку, точнее минут 35 на тренировку. Плюс во время тренировки я сделаю растяжку и сделаю растяжку в конце тренировки. Это на все тело. Просто я полежу, расслаблюсь или постою, расслаблюсь, подышу и потянусь. Теперь начинаем хорошую основную тренировку. Это у меня приседания. Это у меня будет отжимания, ноги выше туловища, как бы вот, больше на плечи будет нагрузка. И в конце я еще сделаю упражнение на пресс и немножечко упражнения на спину. Ну все, друзья, вперед! Приехал в Чехов, и прежде чем попасть к друзьям в гости, я немножечко похожу, погуляю по городу, посмотрю. Вот такой вот классный парк, вот такой вот небольшой прудик, озерцо в Чехове. Да вообще круто походить по другому городу. И вообще в любое место, в новое, в какое вы приходите, да оно вообще кайфовое. Вот такой вот отличный дворец спорта в Чехове. Вообще Чехов — это спортивный город. Вот такой вот фонтан классный. Дворец спорта олимпийский. Вот такие вот прикольные графики. Дошел я до Ваниного дома. Дверь в подъезд была открыта. Вот, так что мы сейчас пойдем прям постучимся к нему. Вот приехал в лес, катаюсь по лесу на велосипеде. Вот мой велосипед. Вообще мне нравится велосипед. Во-первых, ты в движении постоянно. Во-вторых, это отлично аэробная нагрузка. То есть мы тренируем свою сердечную мышцу. Но вообще классно. А на природе это свежий воздух, лес, хвойный лес. Это вообще прекрасно дышится. Вот, это полезно. А еще это очень интересно и увлекательно, потому что в лесу происходит много что вообще прикольного, я бы сказал бы. И когда бывает страшно, а когда бывает прям, заглядение. Так что, чем сидеть дома, я выбираю какие-нибудь вылазки куда-нибудь на природу. Лучше на природу, желательно на природу. Вот это лес, это речки какие-нибудь. В принципе, я после леса выйду как раз-таки к реке. Вот по этой дороге мы должны выехать в деревню. А там уже недалеко будет река Ока. А еще я взял с собой небольшой кусочек хлебушка, который вот сейчас раскидаю вот где-нибудь на дороге, в лесу. Не знаю, может быть, кто-нибудь, какие-нибудь птички, букашки скушают его. В принципе, для них я и брал его. Такое ощущение, что вот там впереди олень какой-то стоит.
Сделал 50 приседаний, сейчас 25 сделаю отжиманий. Фу, и таких я постараюсь сделать 4 круга. Это пипец. Пот как с ведра. Что передашь нашим друзьям? Каким друзьям? У нас какие друзья есть вообще? Тахур. Ашот, привет. Нашим друзьям. Тахуру из Армении. И Ашот с Азербайджана. Скажи, куда мы, Вань? Найти место для своего друга, да? Под проводами вон там. Ой, Леха, на море рвануть бы. Ну вообще куда-нибудь выехать было бы замечательно. Держись. Папусь, Вот такой вот классный чеховый стадион. Как называется он? Гидросталь. Гидросталь. А самый лучший считается дворец спорта Олимпийский, да, у вас? Ну такой спортивный как бы площадка. Да. Вон Гидросталь тоже неплохая. Вон детки футбол гоняют, бегают. И ворот хорошие. В общем, короче, все есть для спорта. Только приходи да занимайся. Определенно. Вот. Поднять свою попу с кровати. Не знаю, пройтись минут 10 и что-нибудь поделать. Вон даже на этом здесь есть пляж, где будет сетка и будет пляжный волейбол. Вон детские площадки, секции какие-то еще есть. Короче, нет там никакого оленя. По ходу дела, это был не олень, а не пойми что вообще. Не знаю, кусты какие-то или заросли. Ну, издалека кажется, что кто-то стоит. Когда ты тем более ждешь, настроился на оленя. А тебе и кажется, повсюду олени ходят. В общем, выехал я уже из леса. Выехал к реке Оке. Сегодня суббота, народищу просто пипец. Даже там, где нельзя проехать, стоят палатки уже, столики. Там, не знаю, пытаются, наверное, удочки забросить, но уже на ногах еле стоят. Так что в выходной день, блин, еще погода такая классная сегодня, вот реально. Всю неделю дожди, холодно, слякоть была, а сегодня прям солнышко, тепло и народ повалил. Друзья, отдыхайте, выходите на природу, дышите свежим воздухом и убирайте за собой мусор. Вот едем вдоль заповедника, вот там вот заповедник, зубры водятся, да и вообще там много всяких растений, птичек каких-то, которых нету вообще, которые в Красной книге, в общем. Так что там все в решетках, въезд, проход туда запрещен. Вот, так что мы катаемся вдоль него, вот так вот наблюдаем его края. Может быть, что-нибудь, кого-нибудь мы там заметим. А так... В общем, сделал я 4 таких подхода. То есть у меня вышло 200 приседаний и 100 отжиманий. Ноги выше корпуса. В общем, это круто. Да, уставшесть. Вот такая вот. Спотел я вот так вот. Классно вообще. Жестко, я бы сказал бы. Но прям прилив вот этой вот энергии, бодрости. Прям чувствуется прям впуск такой. Ну это круто. Не знаю, как вам будет, но мне это офигенно. Продолжаем убивать себя.
Друзья, это жестко. Прежде чем чего-то делать, подумайте, покумеркуйте, короче. В общем, занимайтесь, тренируйтесь, двигайтесь. Двигайтесь это обдуманно, разумно, в меру, и тогда все у вас будет хорошо. Вы будете здоровы, энергичны, бодренькими, вы будете на позитиве, вы будете счастливы. И я считаю, это вообще классно быть таким человеком. Вот, все, моя тренировка на этом закончилась. Теперь я немножечко минут 5-7, короче, поваляюсь, потянусь, растяну все свои мышцы с ног до головы, с головы до ног. Короче, все тело, позвоночник обязательно потяну. И приму холодный душ. И потом я буду кушать. Прям вообще кайфово так выходишь вот сюда вот. И здесь уже вот такой вот обрыв к речке, к реке. Река Ока. Когда я начал вести вот здоровый образ жизни, начал развиваться, то реально жизнь моя поменялась в лучшую сторону. Поменялось вообще все, поменялось абсолютно все. И я рад, я дальше уже, я уже сколько держусь на таком образе жизни, я планирую дальше держаться, но буду держаться пока, короче, пока буду держаться, вот. Просто жить, радоваться вот каждому мгновению этой жизни и жить так, чтобы, ну, какая-то была польза от моего существования в этом мире. Вот такой вот флаг здесь, посмотрим, что здесь за флаг. Ну, короче, флаг здесь, понятно, простынь какая-то. Так, ну ладно, посидели мы на природе, отдохнули, перекусили слегка, почитали немножечко книжечку. Вот, ну все, собираемся мы домой и уже поедем. Поедем мы дорогой, так что ничего там интересного, я думаю, не будет. Но если будет, то значит это будет круто. Ну все, друзья, приятного вам времяпровождения. Проводите его с пользой. Проводите его интересно, увлекательно, весело. И все будет у вас хорошо.